человек был. Родная страна, страна ты моя ненаглядная, то в цветении, то в белых снегах. Красота твоя тихая, ладная, никогда не померкнет в глазах. И всего-то ветла наклоненная, далеки не широкая черта. Это русская, это исконная, иконная красота. Спасибо. Совсем непросто. Хорошие еще сложнее. Построить их нельзя по росту, судить их у кого складней. Внезапно появилась строчка. За ней пришла еще одна, за ней другая, третья, точка, точка. И все. А дальше тишина. Ты ждешь, когда же будет рифма. До ночи думаешь о ней, уснул. И вдруг во сне пришла она незримо, как будто кто-то на ухо шепнул. Вот так я и пишу уж много лет, чтобы оставить в строчках тех свой след. Вот от такой вчера буквально за 10 минут у меня... Очень много раз я себе задавал вопрос, для чего родился на свет. Я взрослел и рос. Для чего плывут облака и идут дожди? В этом мире ты ничего для себя не жди. Я бы улетел к облакам, да крылья мне манит меня издалека от звездный след. Но звезду достать нелегко, хоть цель близка. И не знаю, хватит ли сил для броска. След за надеждой и мечтой. Нет, так она звезда. За материальную помощь в издательстве книги, издании книги, альманаха, приуроченному к юбилею района. Действительно, книга получилась прекрасной, подарочный вариант. Мы очень благодарны, спасибо. И сейчас я приглашу к микрофону русского советского писателя с 2002 года, заслуженного деятеля искусств Республики Крым, лауреата многих литературных премий, в том числе патриаршей премии этого года, Владислава Анатольевича Бахревского. Ложью многослойной наш проступает ныне лик. Он света белого достоин, он светом разума велик. Дело грешный, но наши деды, когда опять попав в просак, мы платим кровью за победой. Стоят за нас на небесах. Я сыт, парикмахер крыл. Я проснулся и не попробовал. Не взлетел и секрет забыл. Я забыл. Но ведь вы-то знаете. Вы же помните. И молчок. Что ж вы все-таки не летаете? Или зашиблись в потолок? Писатели, поэты, фестиваль какой-то проходил в маленькой гостинице прискальной в Назарете, на краю земли. Мы с тобой впервые не скрывали нашей разновозрастной любви, и наград не ожидали оба, будто и приехали за тем, чтобы нам ладошками похлопал на скале расцветший цикламен. Солнце дарит рыжие веснушки, кажется, что все теплом согрето, лес поманит голосом кукушки. Только здесь совсем не та картина. Знать, судьба кошачья виновата кем-то добрым, кто проехал мимо у дороги брошенные котята. Говорят, что мы должны в ответе быть за тех, кого мы приручили. Строчки в книжке написали эти, ну а делать что? Не научили. В этом мире многое возможно. Проще быть жестоким и бездушным.
И порою сложно, очень сложно научиться быть неравнодушным. За участие в фестивале награждаешься дипломом. А я передаю микрофон члену Российского союза писателей Людмиле Николаевне Лаврухиной. Город новым кораблем поэтическим. И участники этого сборника не все смогли прийти. Я хочу прочитать сначала стихи Валентины Николаевны Марковой. Называются они «Вязники». «Я мечтаю поехать в Вязники, и денечки считаю весь год. Кто бывал на фатьяновских праздниках, тот, конечно, меня поймет. По тенистым зеленым улочкам, улицам до поляночки я дойду. Будет дождик плясать по лужицам, будут петь в городском саду. И ничто не нарушит праздника этих дивных и скромных мест. Плываю в Вязниках, в городе, где родился поэт». Она все со стороны смотрела и не боялась ни вины, ни тела. Уснувшая беда и голос, и память сердца моей души — нелегкое наследство. И можно еще одно маленькое. Жасмин. Цветки жасмина палят под дождем. Земля усыпана не просто лепестками, монетой белой, серебром, снегами. Есть в этом грусть, и скоро мы падем. Жаль, не летит жасмина аромат, нас опьяняя запахом цветения. Благовествует плодоносный сад, смиренно царствует и дарит утешение. Пошел к белых чашек жасмина, бархат июльской пыльцы, плюш перезревшей малины, синих цветов бубенцы. Все осязаемо, живо, теплых энергий мотив, чувствуешь яркое диво, даже ресницы прикрыв. Сердце не предам, знаю, все отдам, чтоб жила моя Россия. Всем в этой жизни бывает подчас нелегко, только вот сердце свое никогда не обманет. Счастье порою нам кажется так далеко, но этот адрес счастливый я не забываю. Там, где поет душа, там, где легко дышать, и дарит свет места родные. Сердце я не предам, знаю, я все отдам, чтобы жила моя Россия. Если все не так, и с утра не то, и не сделать шаг, и вопросов сто, где-то среди веков о хорошем есть, а главное — здоров. 36,6, главное — здоров. 36,6, не считаю дней, не считаю дат. Жизнь моя хайвей, не взглянуть назад. Солнце луч в окне, знаю, петь. И сегодня праздник, юбилей Петрушинского района. И сегодня праздник, день рождения района. С колодца прозрачной ледяной струей она по телу разольется и пробежит по мне волной. Какая чистая водица, такой в городах не пьют. Вдруг подлетит ко мне в синице и пропщит, что здесь дают. На сердце сделалось так колко, я позову свою семью, достану новое ведерко и всем по чашкам разолью. Плюс. Здравствуй, село Караваево, Митино, Пекша, Погост. Церковь Успения вижу, красный луг за рекой. Все это с детства знакомо, здесь отдыхаю душой.
встречают меня как родного. Ивы, сирень, соловьи. От воздуха родины малой вдруг защемило в груди. Путь мой лежит на свободку, вновь по знакомым местам, уж не молодою походкой, и слезы бегут по щекам. Нет мне родного дороже, но на судьбе тяжело. Ты ведь воскреснешь, Россия, ты не погибнешь, село. Пит, затаившись до времени, смотришь, а не видать. Голыми руками его можно потрогать, не боясь слепоты и ожога. Солнце умеет работать, солнце умеет спать. Но в темные зимние ночи, когда не только что солнце, звезды не найдешь во вселенной, и, кажется, нету права на лютый холод и мрак. Веселое летнее солнце выскакивает из полена и поднимает немедленно трепещущий огненный флаг. Солнце разлито поровну, вернее, по справедливости, вернее, постольку разлито, кто сколько способен взять. В одного человека поменьше, в другого гораздо больше, а в некоторых очень много. Спит, затаившись до времени, можно руку смело пожать этим людям, не надевая брезентовые рукавицы, не ощутив на ладони ожога. Но в минуты, когда не только что солнце, звезды не найдешь вокруг, когда людям в потемках становится страшно и зябко, вдруг появляется свет, вдруг разгорается пламя, разгорается постепенно, но ярко. Люди глядят, приближаются, сходятся, улыбаются, руке подавая руку, приветом встречая привет. Солнце спрятано в каждом. Надо лишь вовремя вспыхнуть, не боясь, что окажется мало вселенского в сердце огня. Я видел, как от травинки загоралась соседняя ветка, от этой ветки другая, а потом принималось дерево, а потом занималось зарево, и было светлее дня. Новоявленный миру талант пахнул древней былинною Русью, хоть ты был, как Высоцкий, Ваган. Был бы верным вагантом и доле, ублажая восторженный свет. Но тоскуя до боли о воле, ты родился, как Витязь, поэт. Витязь не потому, что оружие взял ты в руки, а от того, что Донбасс тебя вызвал на службу для защиты его от врагов. Ты вернулся не для расправы, но мечом дело правды верша, духом Игоря и Святослава облеклись твои плоть и душа. Неплохо в мае умереть, могильщику копать удобно, а соловьи все будут петь, который раз так бесподобно. Под грохот первых майских гроз среди унылых отпеваний и дождь прольется вместо слез. Он смоет грусть воспоминаний, могильный холмик приютит под покрывалом трав зеленых.
Пусть даже крест там не стоит, среди березок утомленный, под шелест листьев молодых, что только к жизни потянулись, пока еще нет трав седых, а только-только все проснулось. День тает, лучики тепла уже к закату багровеют, уже с реки прохлады веет, стрекочут звонкие сверчки, приходит дня ночная смена, в саду темнеет постепенно, слугов приносит запах сена и свежескошенной травы. Там далеко ночная птица пугает громким криком выпь, кому-то все кричит, кричит, потише выпь, природа спит. Уже сейчас последний лучик коснется медленно реки, пойти уснуть — такая скука, хочу по берегу пройти. Я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на приоль зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая: «Кинь ты, Русь, живи в раю!» — я скажу: «Не надо рая, дайте родину мою!» Дьяволом продумано хитро, но беспощадный вирус вырождения сточил бесславно все его нутро. Его душа не стоит и полушки, как желтый лист с обломанных ветвей. А вот потомок эфиопов Пушкин не тяготился русскостью своей. Себя считали русскими по праву и поднимали родину с колен творцы российской мореходной славы — и Беллинсгаузен, и Крузенштерн. И не мерясь мировоззреньем узким, стараясь заглянуть за горизонт, за честь считали называться русским шотландцы — Грейк, де Толли и Лермонт. Любой из них достоин восхищения, ведь родину воспеть для них закон. Так жизнь свою отдал без сожаления за Русь грузинский князь Багратион. Тот русский, чья душа живет в России, чьи помыслы о матушке, о ней. Патриотизм не продают в нагрузку к беретам, сапогам или пальто. И коль вам стыдно называться русским, вы, батенька, не русский, вы никто. По Вологде ходит Петр Великий, по Вологде ходит двухметровый загадочный царь. Хитроумные трели выводит на большой колокольне звонарь. Петр послушал и молвил: «А ну-ка, приведите ко мне звонаря!» Удивился народ: «Вот те штука! Что за прихоть опять у царя?» Кверху ринулись ренные слуги, их послал к звонарю Пономарь. «Эй ты, как тебя там? Эй, послушка! Книзу кличет тебя государь!» А звонарь еще крепче веревку намотал на кулак, как узду. Перед Богом теперь неловко, отзвоню, так тогда и приду. Да как вдарит, как вдарит, как вдарит! Петр усы только крутит, хвалю. Коль звонарь не идет к государю, император пройдет к звонарю. И Ивашку Вечный мне Камаринскую играл. Устик с детства мне знаком. Река, петляя среди плакучих ив, лишь свежесть дарит. Берег так красив, давно не прибегал сюда тайком. Вот молодой березовый листок, ползет по ветке божья коровка, и, распуская крылья так неловко, садится рядом, прямо на песок. А небо синь, гоняя облака, приятный ветер растворит печаль,
Конечно, прошлого немного жаль, но мудрость не пришла еще пока. Легко, комфортно, тишина, покой. Решение придет само собой. Тогда служил еще в Афгане, и наша группа нарвалась на карамболь в одном капкане. Но ходка все же удалась. Мы захватили в плен китайца. Плюгавенький такой боец, глаза от страха словно пяльца. Но не сказать, чтобы юнец. Приволокли его на базу, слегка пугнули. В чем вопрос? Ему взгрустнулось как-то сразу. Вот тут мы начали допрос. Мол, кто такой, зачем, откуда, за что воюешь, за кого? Я, говорит, вам нужен буду. Учили долго одного меня премудростям военным. Ведь я советник по войне. У вас согласен быть я пленным. И разминирую вполне любую мину, что дадите. Мы ему пластик. Вынь запал. Не верьте, братья, как хотите. Он вынул, только потным стал. Стрелять умеешь? Да, отлично. Да кто ж доверит автомат? А мы ему дипломатично. А в рукопашной буду рад. Из коралловые рифы, Алеутских островов, из Бермудский треугольник, самолет сожрать готов. Из Мальдивы и Гаити, Люксембург и Сомали, есть какие-то наития, что вы думать не могли. А я люблю Россию, и ты любишь Россию, и он любит Россию, и мы любим Россию. Зачем мне вся Европа, если там мороз и тьма? Рифмы нет, сплошная упа и такая кутерьма. Слово вымолвить боятся, русофобия кругом. Разноцветные паяцы развернулись, что потом? А я люблю Россию, и он любит Россию. И мы любим Россию, и ты любишь Россию. Смотрит храбрый князь, и чудо видит пред собою. Найду ли краски и слова, пред ним живая голова. Огромные очи сном объяты, храпит, качая шлем пернатый. И перья в темной высоте, как тени ходят, развиваясь в своей ужасной красоте, над мрачной степью возвышаясь. Безмолвием окружена пустыни сторож безымянный. Руслану предстоит она громадой грозной и туманной. В недоумении хочет он таинственный разрушить сон. Вблизи, осматривая диво, объехал голову кругом и встал пред носом молчаливо. Щекотит ноздри копьем. И, сморщась, голова зевнула, глаза открыла и чихнула. Поднялся вихрь, степь дрогнула, взвелась пыль, с ресниц, с усов, с бровей слетела стая сов. Проснулись рощи молчаливы, чихнуло эхо, конь ретивый заржал, запрыгал, отлетел, едва сам Витязь усидел, и вслед раздался голос шумный: «Куда ты, Витязь неразумный?» Мир, души в лечении, свет синих льдов и голубых долин, и в зеркале небес простое отражение полета птиц над пиками вершин. Так трепетна душа, святое притяжение, звук песни и мелодия легка, но краток миг и лишь одно движение, рассыпется мираж из тонкого стекла. Пожилая, вся в платках, даже сзади крест-накрест, пропуская ее по тропинке, я в сторону резко шагнул, по колено увязнув в снегу. Здравствуйте! Поклонившись, мы друг другу сказали, хоть были совсем незнакомы. Здравствуйте! Что особого тем мы друг другу сказали? Просто здравствуйте! Больше ведь мы ничего не сказали. Отчего же на капельку солнца прибавилось в мире? Отчего же на капельку счастья прибавилось в мире? Отчего же на капельку радости сделалась жизнь? Здравствуйте! Был ведь когда-то обычай такой. Мы его в городах потеряли. Потому что нельзя же перекланяться всем,
кто ходит по улице Горького, в ГУМе толпится. И даже кто вместе с тобой приходит в театр на спектакль. Здравствуйте! Был ведь прекрасный обычай у русских. Поклониться друг другу при встрече, хотя бы совсем незнакомым. И здравствуйте тихо сказать. Здравствуйте, то есть будьте в хорошем здоровье. Это главное в жизни. Руки, товарищ, нельзя опускать. Время для дел не воротится вспять. И средь торосов и треснувших льдин ты не один, не один. Рядом челюскинцы в холод и в страх, но обратившие страх свой во прах. Прах был развеян среди белых равнин. Ты вместе с ними, ты не один. Виктора Цоя, нам светит звезда. Есть плащаница Иисуса Христа. Есть благородство веков и седин. Ты вместе с нами, и ты не один. Ветер надежды, морская волна. Грудь нараспашку, гитара и струна. Юнгам поднять паруса бригантин. Ты вместе с нами, и ты не один. Ну что же, бродяга, душой не старей. Сходу нырни в тишину галерей. Великолепие русских картин. Ты на Руси, и ты не один, ведь свету раскинулась вольно, своей величавой красы нет я. В лесах ты без края, в степях ты раздольно, родная, святая Россия моя. И стелется шелком лугов разнотравье, и нивы хлебами густыми шумят. С восторгом поешь, что нет тебе равных, богатство несметны, язык твой крылат. Под звон колокольный над храмом святыней невесты несут красоту под венец. И славен веками характер былинный, в нем вера и мужество, нежность сердец. Не верю, Россия, расправишь ты плечи, вздохнешь богатырски во всю свою грудь. И станет свободней народе, народу и легче. Мы можем соборно всю славу вернуть. Вечное счастье рассыпает лето на ковер зеленый, на простор хмельной. Где Иван да Марья празднично одеты в платья цвета неба с солнечной каймой, где голубоглазы нежные фиалки, где зажегся лютик золотым огнем, где люпин и клевер, вспыхнув цветом жарким, рассеклись по лугу радужным дождем. Солнечное счастье рассыпает лето ветерком звенящим, будто детский смех, и его сиянием вся земля согрета. Солнечного счастья хватит здесь на всех. Девчонки, где вечерки? Где родимый сельсовет? Знаешь сам, Василий Теркин, что туда дороги нет. Нет дороги, нету права побывать в родном селе. Страшный бой идет, кровавый, смертный бой не ради славы, ради жизни на земле. Привязан к работе, как жизни, внесрочно веревками живы. Затянутый ночью неведомый мастер сверхточной иглою сработал как снайпер, решивший покоя, и я оторвался, вкусивший наркотик, и я надышался дурманом в работе. Хотелось избегнуть мечного угара, наивно хотелось по первому пару, но тщетно от печки плясать начинают угар, как и пар, раз на раз не бывает, и я ошибался, вслед кто-то смеялся, за веник хватался, а он обжигался, те дни пролетели, берусь я спокойно за ручку от двери, с привычной болью, то в жар, то в сугробы, то серым, то белым приходится в оба душою и телом, и вроде уходишь на миг от работы, она догоняет и в рифму до пота. И вот уже капли на лбу остывают. Работа, работа, другой не бывает она. Море в час прибоя, площадь красная гудит. Что заговор, что там против места лобного стоит? Плаха черная далеко от себя бросает тень. Нет ни облачка на небе, блещут главы, ясен день. Яркость неба светит солнце на кремлевские зубцы. И вокруг высокой плахи в два ряда стоят стрельцы. Вдруг толпа заколыхалась, проложил дорогу кнут. Той дороженькой на площадь Стеньку Разина ведут. С
головы казацкой сбриты кудри, черные, как смоль. Но лица не изменили казни страх и пытки боль. Так же мрачно и сурово, как и прежде, смотрит он. Перед ним былое время восстает, как яркий сон. Дона тихого Приволье, Волги, матушки простор, где судов больших и малых брал он с вольницей побор. Как он силою казацкой рыскал вихрем степным, и кичливое боярство трепетало перед ним. Душит злоба удалого, жгет огнем и давит грудь, но тяжелые оковы с ног не в силах он смахнуть. С болью тяжкую оставил в это утро он тюрьму. Жаль не жизни, а свободы, жалко волюшки ему. Синь на полях перепуталась с голосом спелым, я сроднилась с природой своя, мне все кажется сказочно милым. На полянах ромашки цвету, обогретые солнечным светом, и малышки-березки растут, насладив акварелями цвета. Мир живет разнотравь и лугов, рядом пруд мелкой рябью играет. Я смотрю, не хватает мне слов, вся душа словно зорька пылает. Деревенька моя хороша, и тиха, и задумчива где-то. Я люблю погулять не спеша, подышать ароматами лета. И клубникой кот мурлычет у двери, поспевая земляника, и грибы в лесу пошли. День начнется очень рано, кукарекает петух. Бабка Клава из сарая притащила свой сюртук, постелила на скамейку, молча смотрит на плетень. Просыпается деревня, вновь закружит канитель. А пока вокруг светает, и такая тишина. Бабка Клава это знает, наслаждается она. Новой заплаткой, теплой, пары спускающей свежий асфальт, утрамован катком меж бордюрами гладко обдавевшего щебня остатки скрывать. Здесь легенды двора принакрыли обложкой. Поколение юных уже не прочтет, а предшественник был перемолот на крошку. Но под ним, новичком, сохранятся еще стук твоих каблучков, убегающих в вечность, кровь вишневых даров, запах жухлой листвы, шум ручьев дождевых, место, где был отмечен в трех словах под окном праздник первой любви. В подножии храма, в отражениях купая кресты, за бурьяном с цветными вихрами речка прячется от суеты. Тонут в зелени пятиэтажки, легковушки, что пчелы снуют. На газонах обычная кашка, вот таков петушинский уют. Ускользающий шум электрички раздается в любом уголке. Он, как крик петушиный, привычен в полусельском моем городке. Население смешалось роднями, лица встречных до боли близки. Вот и я прорастаю корнями в петушки, в петушки, в петушки. Вот, приятно, что вы все-таки собрались, приятно слушать вас. Я бываю иногда на этих мероприятиях, слушаю и Светлану Тюряеву, слушаю замечательные стихи, стихи, которые она передала туда, в зону СВО. Там было приятно солдатам читать. Я когда смотрел, как замполит читает стихи, и когда ребята просто плачут от того, что вспоминают там на родину, это здорово. И те книги, которые вы передали, они все, наверное, перечитали их, они их берегут, как зеницу ока. Там целая кипа такая из стихов, в общем, разных поэтов наших замечательных, владимирских, орехово-зуевских, московских, много там было. Поэтому вам огромное спасибо, всех вас с праздником. Я желаю, чтобы вы творили, чтобы вы говорили о родине, о большой, о малой, без пафоса, просто хорошими словами, которые идут от сердца. Эти стихи нужны нам, эти стихи нужны вот этим ребятам молодым, которые сегодня служат. Эти стихи вообще нужны. Они приобретают ценность с годами. Сейчас невозможно оценить, что вы делаете. Пойдут годы, и действительно мы начнем читать их и осмысливать заново. Поэтому низкий вам поклон. Я вам желаю всем здоровья и творческих успехов.
А уж пользуясь официальным статусом, позволю этот диплом вручить Светлане Тюряевой за ее участие в районном фестивале. Поздравляю вас. Да. И самое главное, вот там стоят еще ребята. Это ребята нашего Дома культуры. Я их тоже всех обожаю, люблю. Они молодцы, они творческие люди. У них все в жизни будет хорошо, если такие мальчишки и девчонки есть у нас в стране. Еще ничего не потеряно, все только начинается. И победа будет точно за нами на всех фронтах. Ура! Ну что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись.